Приветики, сегодня я буду готовиться к тестовой неделе и расскажу, как проходит сам процесс. Я приехала в кафе и заказала свою любимую матчу, и давайте начинать. В данный момент я готовлюсь к тесту по нидерландской грамматике. Наш учитель уже поставил в приложении ту информацию, которую нам нужно выучить. Подготовка была тяжелой, ведь нам задали 14 параграфов. Нидерландская грамматика несложная, но из-за того, что ее очень много и названия правил очень созвучны, я теряюсь. А сами тесты проходят необычно. У нас есть неделя, и каждый день нам ставят 1-2 теста, и все остальные уроки отменяют. Это очень удобно, потому что у тебя реально намного больше времени, чтобы подготовиться. Вот так я готовлюсь к тестовой неделе. Ну а если вы хотите больше классных видео про мою жизнь, жду себя.